Ёбаный крот! Сука! Ревизию всех новинок кино узнаем, на что стоит сходить нижегородцам в кинотеатр. Но если же вам... Отбывает наказание за попытку убийства. Ой-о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 й, господи, ничего себе. Страдает, когда я прихожу домой, бубню. Вот видишь, Подняли настроение. Было 100 баксов, но бакс было. На тебе, давай. Ну, блин, я бы вот жену не взял. Вот погулять, да, конечно, блядь. Ты что это делаешь? Блядь. Господи, что дурак совсем? Он что, не видел, куда объезжать? Ну, блядь, ебать! Пидорас, блядь! Эх, блядь! Бля, еблан ты нахуй, ебаный ты в рот, блядь. Тихо, зашибись. Саме проблеми, про які ви говорили, політичні та правові. Так, це ми можемо разом зробити. Спочатку перше.